вами разобрали стероидные гормоны, производные холестерина. Переходим к гормонам, производным аминокислот. То есть это могут быть пептидные гормоны, могут быть гормоны меньшей аминокислоты и могут быть, соответственно, белковые гормоны. Ну, первым рассмотрим соматотропный гормон. Кто знает, что это такое? Соматотропный. Сам активируется без гипотеза. Это гормон роста. Никто не слышал еще? Соматотропный гормон – это гормон роста, который отвечает, особенно при развитии молодых особей, за рост организма. И вырабатывается он у нас в гипофизе. Есть ситуации, которые все-таки будут влиять извне на то, особь с одинаковым генотипом, кто-то даже близнецы, кто-то вырастает выше и мощнее, кто-то более низкого роста и более стройного телосложения. Зависит от внешних факторов, как и вся эндокринная регуляция. Может влиять разные факторы, вплоть до того, если ребенок рос в семье с матерью, либо его отдали в приют. Питание, ясное дело, стресс, температура воздуха, все это будет влиять. Поэтому гипоталамус начинает вырабатывать статины и либерины. При выработке либеринов у вас активируется гипофиз и начинает вырабатывать соматотропный гормон. Вот здесь вот его клетки мишени. Здесь у нас нет эндокринной железы, потому что гормон напрямую идет реагировать уже на клетки мишени. Если вырабатывается соматотропный и приходит к мышцам, у вас что увеличивается? Синтез белка. Синтез белка строительного, да, организм начинает расти. И использование глюкозы. Соответственно, какие будут ферменты активироваться соматотропными? Как мы глюкозу используем? Ну, как мы утилизируем Гликолиз? ферменты гликолиза, ферменты чего еще? Гликоногенез. Это там синтезируем. Вот мы используем. Для чего мы еще можем использовать глюкозу в клетке, кроме как гликолиз? Энергетическое. Гликолиз это энергетическое. Что еще? Пентозофосфатный. Активировать ферменты пентозофосфатного, либо, например, отложить на потом в виде гликогена, да, а потом уже в виде жира. То есть ферменты, которые синтезируют жирные кислоты, ферменты, которые у нас будут синтезировать гликоген. Вот это все будет активироваться у нас соматотропным. В адипоцитах у вас соматотропный гормон усиливает липолиз. Что такое липолиз? Расщепление жира. Расщепление жира, который был отложен на потом. То есть при использовании, при активации соматотропного гормона особь худеет, но за счет этого растет. То есть главное взять строительный материал для роста. Извините, а почему, если у нас идет рост, почему у нас уменьшается утилизация глюкозы? То есть организм ее не использует? Она не уменьшается, ну как тебе сказать, ее меньше становится. То есть она... Глюкоза сама меньше становится. То есть она используется. Просто тут минус. Да, но здесь не так написано, она используется просто для роста, понимаешь? То же самое. Кости, рост, синтез белка. Соответственно, у вас активируется синтез белка в печени, активируется гликонеогенез, и у вас синтез белка, например, интерферонов. Да. Вам по соматотропному пример на мышцах запомните, да, это основное, кости и мышцы. Соответственно, рисуем гипоталамус. Гипоталамус соматолиберин вырабатывает. Для гипофиза гипофиз вырабатывает соматотропный гормон. Соматотропный выделяется в кровь, идет к мышцам. Где его будет рецептор находиться? На мембране. На мембране, потому что он у нас будет Белковый пептидом, да. И, соответственно, через мембрану ему пройти трудно. Поэтому для него будет как для видео для инсулина. Помните? Вот этот рецептор будет на мембране, он к нему присоединяется и идет сигнал. Сигнал идет к ДНК. ДНК начинает синтезировать либо белок мышц, либо белок костей. И
животное растет. Какой белок? Если у вас гипоталамус начинает вырабатывать соматостатин, что происходит? Останавливается Соматостатин останавливает синтез гормон. соматотропного, у вас мышцы и кости останавливаются в росте. А можно спросить, а какой белок вот при росте костей вырабатывается? Ну, там в основном коллаген, эластин и ферменты, которые синтезируют апатиты кальция и фосфора. Дальше. Это у нас механизм действия, да, то, что мы сейчас с вами сказали. Рецептор на мембране активируется, от него идет сигнал через протеин-киназу. Помните, мы с вами разбирали, кто подхватывает сигнал с другой стороны мембраны, вторичные переносчики. Это может быть протеин-киназа, это аденилат-циклазные и гуанилат-циклазные механизмы. Переходит сигнал в ДНК. ДНК выдает инструкцию для синтеза определенного белка, и у вас, например, пролиферация клетки запускается. Белки, пролиферация клетки, и вот у вас клетка делится, организм растет. При гипосекреции гормона роста что будет с такими особями? Они будут мелкие. Будет развиваться карликовость, да? Только карликовость бывает рожденная, когда изменены пропорции тела. А бывает при гипосекреции соматотропного пропорции сохраняются, но особь очень маленького роста. И гиперсекреция как будет проявляться? Будут большие особи. Да, гигантизмом. У людей хороший пример, вот этот, который Валуев, да, он да? Это бывает реакция или гигантизм. Обычно будет возникать когда? При гиперфункции. При гиперфункции, но с чем будет связана гиперфункция? Хорошо кушали? Нет. А будет самотолиберина много? Что мы сейчас с вами? Гипофиз. Будет что в гипофизе? Аденома? Опухоль. Опухоль аденома гипофиза. То есть ткань гипофиза будет разрастаться и вырабатывать слишком много самотропного гормона. К сожалению, высокие люди долго не живут. Раньше от этой патологии умирали в молодом возрасте. Сейчас это хорошо лечится медикаментозно, даже не оперируется. То есть 100% там опухоль. Чаще всего. А может быть генетически, да, предрасположен быть огромным? Ну, ты знаешь, одно дело, когда высокий, а другое дело, когда Валуев. Видите, у него нечеловеческие, да, пропорции, они странные. Нет, это просто гиперфункция. А у Владика все хорошо? Я за него что-то занервничала. Следующий гормон инсулин, который вы все хорошо знаете, здесь у вас первичным толчком синтеза что будет выступать? Повышение уровня глюкозы. Повышение уровня глюкозы. Здесь рисуем схемку, начиная с гипоталамуса. Нет. Нет, откуда будем начинать рисовать схему? Из-за самой Поджелудочной, железы. которая будет реагировать на Повышение повышение сахара в крови. Что будет синтезировать поджелудочный инсулин? Астрофилангерганца. Бета-клетки астрофилангерганца, да? Механизм действия вы уже хорошо все знаете. Инсулин находит рецептор на поверхности мембраны. Сигнал идет на ГЛЮТ-4. ГЛЮТ-4 идет, встраивается в мембрану, и через него глюкоза попадает в клетки. Либо, если это у нас инсулин-независимая клетка, у вас глюкоза попадает через глют, да, рецептор активируется, и у вас активируются ферменты, например, гликолиза, пентозофосфатного, синтеза жирных кислот, все то, что будет перерабатывать глюкозу и убирать ее из крови. Инсулин понижает концентрацию глюкозы в крови. На это мы помним. Эту схемку вы все не рисовали, вы должны ее помнить. Глюкоза используется для получения энергии, гликолиз, ЦТК, ЦП, либо откладывается в виде липидов, могут синтезироваться аминокислоты, другие моносахара, либо пентозофосфатный путь, может быть отложена в виде гликогена, и поступает она из углеводов пищи, либо в результате гликогеногенеза, когда мы ее синтезируем заново. Эффекты просмотрите, но это у вас больше физиология. Нам главное понять, как действует. На примере чего мы можем разбирать
действия глюкозы, на примере любого из этих ферментов, да, лучше глюколиза. Берете, точно так же рисуете всю схемку, рисуете клеточку, рецептор, и от него у вас идет к ферментам глюколиза. Рисуете ключевые ферменты глюколиза. Глюкоза в пируват. Какие будут ферменты? Пируват, киназа, фосфофруктокиназа. И первая самая, которая у всех есть, глюкозу сразу превращает в глюкоза 6-фосфат, кто? Гекса и глюкокиназа, да? 3 ключевых фермента, рисуете их, и у вас инсулин будет от него идти сигнал именно на эти ферменты. Включать их, и у вас глюкоза будет расходоваться и уходить из крови. Соответственно, эффект конечный будет какой? Понижение уровня Понижение уровня сахара. Вот это вот всю схемку вы должны будете нарисовать. Глюкагон. Гормон противоположного действия инсулину. Вырабатывается там же, в поджелудочной, но не бета-клетками, а альфа-клетками. Вырабатывается в ответ на что? На понижение сахара. На понижение сахара в крови. Соответственно, идет с кровью, приходят клетки, где будут находиться рецепторы? печень, На мышцы, мембране. На жир. мембране, как и инсулин, да, он будет мембраном внутриклеточный механизм. На мембране находятся рецепторы. Под мембраной находится аденилат циклаза, то есть это тот механизм, вторичные переносчики, которые принимают этот сигнал. И идет у нас, например, активируется что? Фермент какой? Гликоген фосфорилаз, Что это за фермент? который запускает распад гликогена как раз. И что, какой является его конечный эффект? Глюкоза. Глюкозанеогенез. Ну, Глюконеогенез. что мы видим? Повышение глюкозы. Повышение глюкозы в крови. То есть у вас как бы рецептор, это присоединяется выражались. гормон, идет сигнал, включает гликоген фосфорилазу, у вас из гликогена начинает синтезироваться глюкоза, вот из гликогена глюкоза, и у вас в крови концентрация глюкозы возрастает. Таким же действием обладает адреналин. То же самое, у него рецепторы на поверхности, но там несколько типов рецепторов, на физиологии вы будете это долго учить. От него идет сигнал, и он у нас точно так же, видите, активирует гликоген фосфорилазу и повышает концентрацию глюкозы в То крови. есть это объясняется стрессом, что при стрессе повышается. И глюкокортикоиды, и адреналин повышает концентрацию глюкозы. Только активируя разные процессы. Адреналин, распад гликогена, глюкокортикоиды, гликогенез. Это чтобы убежать? При стрессе. Адреналин, да. А вот глюкокортикоиды там очень странно, потому что все гормоны они очень быстро разрушаются, а кортизон очень долго в организме остается. И там его нельзя допускать, чтобы он повышался. Его очень пролонгированное действие, негативные реакции вызывают. К щитовидной железе возвращаемся. То, что мы сейчас с вами разбирали. Гипоталамус для гипофиза выделяет кого? Что гипоталамус выделяет? Либерины или статины? Соответственно, если он для гипофиза, для щитовидной железы будет выделять какой либерин? Тиреолиберин. Гипофиз будет вырабатывать какой тропный гормон? Тиреотропный. Тиреотропный гормон. Для кого этот тиреотропный пойдет? Для Для щитовидки. щитовидки, которая будет выделять что? Т4. И что это такое? Тиреозин. Это будет тирозин, гормон щитовидной железы. Либо связанный, либо в свободной форме. В общем, когда вы назначаете анализы, вот это уже не будем разбирать, хорошо? Это то, что мы с вами разбирали на доске. Вы рисуете ЦТК, ЦПР, рисуете всю схему и показываете действия как разобщителя. Где будут рецепторы? Кому? Какая природа? Нет, это тироксина? стероид. Из чего мы его делаем? Уже это разбирали. Из жира. мы это делаем. Нет, из аминокислоты тирозина, да? То есть у вас вот этот гормон будет еще более маленьким, чем аминокислота. Соответственно, в данном случае у вас пройти внутрь клетки он может. И будет 90% цитозольный механизм.
но также он может реагировать на рецепторы, которые находятся на мембране. Поэтому у него и цитозольные, и мембрано-внутриклеточные. Проходит, разбираем на примере разобщителя, как он будет повышать, понижать температуру. Если к вам пришло на прием животное, привели, да, если само пришло, это уже странно. Повышенный вес, зоны аллопеции на боках. Вы видите температуру, температура понижена. Назначаете анализы. Что вы собираетесь увидеть в анализах крови? Именно щитовидную железу. На гормоны назначили. Что вы там увидите? Пониженную? Пониженное что? Т34. Т34. А с ТТГ что будет? Повышенную? Будет повышено. Почему? Потому что гипофиз будет пытаться повлиять на щитовидную железу, будет все больше и больше его пытаться она не стимулировать. У Да. вас щитовидка отказывается работать. Гипофиз пытается заставить ее, стимулировать работать. У вас все это, регуляция происходит по обратной связи. Мало продукта у вас идет гипоталамусом, считывается и запускается. Соответственно, у животных с гипофункцией ТТГ будет высокий, а Т3, Т4 будет низкий. И, наверное, щитовидная железа будет увеличена уже, да? Не факт, в зависимости от стадии. У щитовидки есть такая особенность. Она до последнего будет синтезировать норму Т3, Т4. Потом, когда она уже не может, в последний момент она берет и отказывается. Как вы можете понять, послал врач, сделали Т3, Т4, он в норме, говорит, все у вас в порядке. А по симптоматике вы видите гипофункцию. Как вы поймете, что все-таки проблема есть, и щитовидка из последних сил справляется? Может, ТТГ будет повышенная? Мы идем всегда смотреть ТТГ. Если ТТГ повышена, значит щитовидка в затруднительном положении. Т3, Т4 до последнего будут в норме. Вот это вот у вас неинформативное. Это появляется, когда уже вообще полный... А у животных удаляют щитовидку? Конечно, если у... А как быть без щитовидки? Гормоны пить, гормоны пить. Да, гормоны все время. По жизни. Потом обычно не полностью удаляют, а частично. А если не полностью? Вряд ли Фигово. это делается так часто, скорее всего, просто поддерживается какими-то гормональными. А срок жизни у них Просто он помрет, как помрет. Да. Это Ну, в гуманно. принципе, да, опухоли сразу же оперируются, это не проблема. По-любому там остается либо в одной доле, либо в другой, и если одна доля остается, она справляется. Дальше. Механизм действия. Соответственно, у нас могут быть находиться рецепторы на мембране и внутри цитозольной. Идет к ядру, и ядро у нас выдает информацию для синтеза. Вы разбираете, когда мне отвечаете, на примере регуляции температуры ЦПМ. Физиологические эффекты тоже просмотрите, но главное, чтобы вы мне один пример привели. Катехоламины, к ним у нас кто относится? Адреналин, норадреналин. Адреналин и норадреналин. Значит, здесь уже посмотрите, пожалуйста, типы рецепторов, потому что от этого будет очень много зависеть лекарственные препараты, в основном, которые будут назначаться, Когда проблемки с давлением. сердце, да. Все будет зависеть от тех рецепторов, которые у нас в разных тканях. А адреналин может вызывать абсолютно противоположные действия. В одном случае он будет вызывать сокращение сосудов, в другом расширение. В одном случае он будет бронхоспазм вызывать, в другом расслабление бронхов. Все зависит от того, какие рецепторы выставлены на поверхность клеток. У разных людей эти рецепторы будут отличаться. Существует, пример действия адреналина мы с вами упрощаем, делаем то, что мы делали по повышению глюкозы, да, в крови. Адреналин, рецептор на поверхности, вторичные переносчики, и у вас активируется фосфорилаза, которая из глюкогена делает глюкозу, и глюкоза повышается в крови. Но у вас виды рецепторов бывают альфа-1, альфа-2, бета-1, бета-2 и дофаминовые. Они преобладают в разных органах по-разному. Если у нас
альфа-1 в миокарде, присоединяется к нему адреналин, у вас учащается сокращение сердца и сокращаются сосуды. Если у вас бета-2 рецептор, у вас уже сосуды расширяются. Если у вас альфа-2, где у вас вот на легкие, вот бета-2 рецептор, выработался адреналин, к нему присоединился, в бронхах у вас расширение бронхов. Если на тех же самых клетках в бронхиальных путях преобладают у вас, где здесь, альфа-рецептор, у вас будет ваза-ваза, где бронхоконструкция. В общем, он будет вызывать сокращение бронхов. Поэтому у некоторых людей, знаете, что есть, у животных тоже, на стресс, на выделение адреналина у них возникает что? Приступ астмы. У вас идет бронхоспазм. Это связано с тем, что у них преобладание рецепторов на поверхности клетки, которые будут вызывать противоположные эффекты. Если у них преобладает бета-2, то наоборот, адреналин должен вызывать бронходилатацию. Да? Почему это так? Когда бежишь. Абсолютно верно. Адреналин готовит животное либо к драке, либо к бегству. Ему нужно больше кислорода. Поэтому в норме у вас адреналин должен вызывать бронходилатацию. Но у вас бывают особи, у которых больше не бета-2, а альфа-рецепторов на поверхности, и они будут вызывать бронхоспазм при стрессе. Можно спросить, а вот выделился адреналин в кровь, и он, получается, воздействует на все эти рецепторы, только в зависимости от того, сколько каких рецепторов где находится, да? Да. То есть мы можем наблюдать разные несколько. особи будут по-разному отличаться количеством этих рецепторов. Внутри вида, даже в течение жизни у разных особей могут меняться вот эти вот рецепторы, выставленные на поверхность. И могут по-разному реагировать на стресс в течение жизни. Так, действие адреналина тоже прочитайте, но еще раз повторяю, это физиология. Нам главное разобраться с биохимией. Вернемся все-таки к методичке. Я думала, она открыта у вас. Вот. Спасибо. Так. Инсулин. Щитовидные. Щитовидные. Ну вот гипотереоз у собак бывает врожденный. То, что я вам говорила, тоже у собак часто встречается, как у людей, когда у вас генетически нет ферментов, которые синтезируют этот гормон. Либо аутоиммунный тиреоидит, когда у вас врожденная аномалия есть, что клетки иммунитета реагируют на свою щитовидку, хотят ее из организма уничтожить. Непонятно почему. Вот такое бывает. Они принимают щитовидку за болезнетворного агента и начинают ее атаковать. Значит, смотрите, у 9% всех собак это довольно-таки большой уровень. То есть у вас на каждые 10 собак будет у одной хотя бы вот эта проблема. Проявляется болезнь 2-4 года. И после разрушения щитовидной железы уровень аутоиммунных антител к ее ткани снижается, и собака переходит в конечную стадию гипотереоза. С такой стадией уже ничего сделать нельзя. А как Поэтому она нужно выявить выражается? пораньше и попробовать все-таки вылечить. А как выражается последняя стадия гипотереоза? Я думаю, так же, просто уже животное с трудом дышит, температура резко падает. Вплоть до смерти, да? Ну да. Так, регуляция синтеза и секреции катехоламинов. Это то, что мы с вами уже разобрали, да? Какие гормоны у нас регулируют водно-солевой обмен? Когда мы говорим о водно-солевом обмене, мы о чем думаем с А вами? в почках?
Ну, регуляция будет почками, но что в основном это будет поддерживать в организме? Натрий, калий, ну, элемент его. Это будет поддерживать давление. Нас больше всего интересовать будет. Нужны они везде, да, натрий, калий, кальций, это то, что регулирует все процессы. У нас больше всего будет интересовать давление. Почему? Потому что эти гормоны, они в основном в процессе эволюции выработались для того, чтобы постоянно поддерживать давление. То, с чего мы начали лекцию. Даже при кровопотере, при длительной жажде, при дегидратации организма, чтобы все равно организм смог выжить и дойти до источника воды, либо дать время для восстановления крови. Значит, ну, не забываем, что в любой клетке у вас соотношение соли, от этого зависит ее работа. Первый гормон, который будет регулировать у нас работу соотношения соли и воды, это вазопрессин или антидиуретический гормон. Вазопрессин у нас вырабатывается в гипоталамусе. У вас там все начинается и заканчивается. Всей у вас нету цепи, как в других гормонах. Гипоталамус у вас реагирует либо на снижение кровенаполнения, да, это может когда возникнуть, когда в сосудах мало крови, Травма. либо в крови потеря, либо Обезвоживание. обезвоживание, мало воды. Гипоталамус это считывает. Либо у вас повышение смолярности плазмы крови. Это что такое? Когда много солей в плазме. Либо много соли, либо кто у нас еще смолически активный был? Белки. Белки и сахар. Да? Мы с вами говорили, что много сахара в крови. Обратите внимание, что практически у всех, у кого развивается сахарный диабет, у них проблемы с давлением. Потому что сахар тянет все в воду. И у вас, соответственно, больше повышается смолярность, активирует антидиуретический гормон. Гипоталамус вырабатывает вазопрессин в кровь. Вазопрессин, вазо – это сосуды, прессин – давление. Первое, что делает, сокращается давление. Второе, идет в почки. Действует на видео, я, по-моему, уже выставляла. Если нет, выставлю. Посмотрите, как он действует. Увеличивает реабсорбцию воды из первичной мочи. Когда будем разбирать почки, еще раз на это посмотрим. Обратное всасывание? Обратное всасывание. Через мембрану клетки вода не проходит. Соответственно, нужно что вставить в мембрану? Канал? Белки, которые образуют каналы для воды. Эти белки называются аквапорины. Вот у вас механизм действия. Мы сейчас его увидим. Приходит вазопрессин к канальцу, дистальным канальцем почки. У вас в канальце что находится? Проксимальном, извиняюсь. В канальцах что находится? Нефрона. Да. Первичная Моча. моча, да? Из нее много чего нужно вернуть обратно в организм. Вот именно на этом этапе, когда организм решает, что и сколько обратно вернуть, а сколько выделить, у вас появляется регуляция работы. Вазопрессин находит свой рецептор, так как вазопрессин пептидный гормон, выработан гипоталамусом, у него все пептидные. Он находит свой рецептор на поверхности мембраны. Сигнал от активированного рецептора идет к аквапоринам, вот они активируются и встраиваются в мембрану. Только после этого вода из вот этих канальцев начинает обратно возвращаться в организм. Соответственно, в случае вазопрессина у вас белок, который активируется, это будет аквапорин, который образует поры для воды. Если мы сократим просвет сосудов и увеличим реабсорбцию воды, что у вас будет с давлением? Повысится. Повысится. Соответственно, результат мы пишем повышение давления. Понятно ли нарисовать схему? Понятно. Альдостерон, второй гормон, который у нас в основном будет ответственен за повышение давления. Кто у вас притягивает воду? Соли, белки. Соответственно, мы можем регулировать реабсорбцию соли из мочи. Если мы ее все оставляем в первичной мочи и все вводим, у вас давление падает. Да? И первое, что мы при высоком давлении назначаем, это Диуретики. диуретики, которые вымывают соль из организма.
Соответственно, если есть гормон, который активирует белок, который будет забирать соль из первичной мочи и отправлять ее в кровь, что мы сделаем? Повысим давление. Повысим давление. Вот этим занимается у нас альдостерон. Еще раз повторяю, посмотрите видео. В видео очень хорошо все это написано. Значит, здесь у нас все с самого начала начинается. Мы уже это смотрели. Гипоталамус реагирует либо на стресс, либо на понижение давления, запускает аденокортикотропный гормон, который у нас идет для надпочечников. Надпочечники вырабатывают кортикостероиды и влияют на определенные процессы. И альдостерон. Альдостерон у нас идет к канальцам и увеличивается реабсорбция из дистальных канальцев. Ангиотензин, ренин, ангиотензин, альдостерон. Систему вы учите дома по видео. Что кого активируется. Это основная система, которая будет использоваться для лечения повышенного давления. Вы можете ингибировать работу одного из этих веществ и тем самым давление понизится. То есть большинство препаратов, которые применяются при высоком давлении, нацелены на вот эту вот систему. То, что я вам говорила в начале. Ренин выделяется почками в ответ на что? Нет. Понижение давления на артерию. Что? Артерия принесла меньше крови, да? Рецептор. Пришло меньше крови к артерии, сразу выделяется ренин. Ренин активирует ангиотензиноген, который плавает в крови. Он превращается в ангиотензин. Ангио – это сосуды, тензин – давление, то есть это у вас сосудосуживающий препарат. Ангиотензин-1 в легких активируется в ангиотензин-2, идет опять через гипофиз, активирует выработку альдостерона надпочечниками. Альдостерон идет к почкам и заставляет соль из первичной мочи обратно зайти в кровь. Какие белки будут встраиваться? Вот эти. Что у нас накачивает натрий? А нет, натрий калиевый. Натрий калиевый насос. Вот этот натрий калиевый будет развернут в сторону первичной мочи и закачивать из нее обратно натрий. Так, механизм действия альдостерона. Альдостерон у нас к какому гормону будет относиться? Стероидный. Стероидным, синтезироваться из холестерина надпочечников. Соответственно, рецептор будет находиться внутри клетки. Цитозольный механизм. Активируется рецептор, идет у нас сигнал от этого к белкам, индуцированные белки, они встраиваются в мембрану, и натрий с одной стороны начинает закачиваться, а с другой выделяться в кровь. Вот эта сторона повернута к первичной мочи, вот это вот к крови внутри организма. Понятно? Он активирует белки, которые будут закачивать и отдавать в кровь из клетки канальцев. Ну вот это вот вы все учите самостоятельно. И последнее, что осталось разобрать, это регуляция фосфор-кальциевого обмена. Здесь у нас три основных гормона. Это аппарат-гормон, кальцитриол и кальцитонин. Для работы этих гормонов вам нужно будет нарисовать не просто схемку, а нарисовать кость, кишечник и почки, когда вы отвечаете на этот вопрос. Зачем мы это делаем? Потому что аппарат-гормон у нас активирует выделение кальция из кости, то есть резорбцию кости. И это нужно для того, чтобы повысить концентрацию кальция в крови. Без кальция у вас ни сердце не сокращается, ни нервный импульс не переносится. Соответственно, кто-то должен думать о том, чтобы кальций был постоянно в крови. Если он понизился, а с пищей его получить нельзя, откуда мы всегда кальций можем взять? Из костей? Из костей. Вот аппарат-гормон будет вытаскивать кальций из костей, чтобы повысить его в крови. Будет увеличивать реабсорбцию из первичной мочи почками. И в итоге у вас повысится концентрация в крови. Самая главная его цель. В
вырабатывается паращитовидной железой в ответ на снижение кальция в крови. То есть здесь вы начнете всю схемку с паращитовидной железы. В ответ на снижение кальция в крови выделяется парагормон, который идет, вот схемка, которую вы должны рисовать, к костям, отсюда кальций входит в кровь, к почкам у вас, они закачивают ее обратно из первичной мочи и повышает всасывание из кишечника. Просто так кальций из кишечника не пойдет. Если у вас нет этого гормона, сколько бы кальция вы ни назначали с пищей, вот как он вошел, так он и вышел. Это активный процесс, который регулируется парагормоном. Если, например, повреждена паращитовидная железа при укусах, а вы знаете, что животные часто во время драк кусают за шею именно, и повреждение щитовидки, она прямо под ней паращитовидной, у вас будет падать кальций. Если у вас после укуса вы наблюдаете судороги, сразу проверяйте на кальций, потому что, скорее всего, у вас паращитовидная перестала выделять парагормон, и кальций у вас не поступает в кровь. Вот эту схемку уметь нарисовать механизм действия. Мембрана внутриклеточный механизм. На поверхности мембраны, если мы говорим о почках, то у вас то же самое будет, что у альдостерона. Да? Мы активируем белок, который из первичной мочи будет засасывать обратно кальций. Конечный итог у нас повышение кальция в плазме крови. Кальцитриол – это активная форма витамина D3. Делает он то же самое, повышает концентрацию кальция в крови, но при этом повышает еще концентрацию кальция где? Когда витамин D назначают? Для женщин, например, в каком возрасте? После менопаузы. Почему? Кости. Потому что развивается остеопороз, из костей вымывается кальций. Вот витамин D3 это тот, который кальций загоняет в кости. Если парагормон, он у вас забирал кальций из костей, потому что основная его функция повысить концентрацию кальция в крови, то парагормон, кальцитриол загоняет кальций в кости. Но при этом также повышает абсорбцию из кишечника и повышает концентрацию в крови. Синтез тоже желательно, чтобы вы знали. Кальцитриол будет синтезироваться из чего? Витамин D3 из чего синтезируется? Из холестерина. Соответственно, начинается у нас синтез в коже под действием УВИ. Все помнят? Потом у вас холекальциферол идет в печень, активируется, превращается в гидроксихолекальциферол, потом идет в почки и там уже превращается в активную форму кальцитриол. Кальцитриол – это гормон, регулирующий концентрацию кальция в организме уже. Повышают реабсорбцию, регулируют реабсорбцию кальция в почечных канальцах, из кишечника всасывание регулирует и откладывает кальций в костях. Значит, кальцитриол у нас будет являться каким гормоном? Если у нас холестерина. Стероидный. Ну, не стероидным, но все равно липофильным. Соответственно, будет для него рецептор находиться внутри клетки. Он беспрепятственно проходит через мембрану, находит свой рецептор. Активированный рецептор идет в ядро. Ядро выдает у вас инструкцию для синтеза белка, в котором в данном случае может являться кальций-связывающий белок, который будет забирать его из кишечника, из еды и отправлять внутрь организма. Ну вот, на примере кишечника у нас кальций в том, что мы съели, находится. С кровью приходит кальцитриол, активирует кальций-захватывающий белок, кальций-связывающий белок, он закачивается и поступает в кровь. В результате у нас какой процесс мы видим? Повышение концентрации
животное у вас лежало в судорогах, либо у него был порез, скорее всего порез, это, ну, типа паралича, и вы назначаете ему кальцитрол, что вы видите, животное встало и пошло, потому что у него появился кальций, оно начинает двигаться. А с людьми так работает? А? С людьми так работает? Ну, конечно. Тогда должен быть именно дефицит по кальцию. Делают анализ кальция в крови, если его мало, ну, в первую очередь, конечно, его вводят внутривенно, а потом назначают кальцитрол, который повышает его. Это не Ну, который хлоид кальция? Да? Хлоид кальция, который... Может быть, да. Кальцитонин будет обладать обратным действием. Соответственно, у вас снижение уровня кальция в крови будет вызвано тем, что мы его оставим в первичной моче, либо не будем забирать из того, что съедено, из кишечника. Адсорбция, всасывание останавливается, реадсорбция из первичной мочи останавливается. Соответственно, механизм действия примерно такой. Вот здесь все гормоны показаны, как они действуют. Парагормон из костей кальций, кальцитонин, кальцитриол в кости кальций. Парагормон кальций из почек, фосфор в мочу, кальцитриол кальций из первичной мочи и фосфор из первичной мочи. Кальцитонин и кальций фосфор удаляет из организма с мочой. Из кишечника у вас парагормон и кальцитриол увеличивают всасывание кальция и фосфора из кишечника. Значит, по вопросам вы пройдетесь. Ситуационные задачи. Что там со временем? У нас еще час. Еще час? Да. Ну, давайте начнем решать. Может, А их перерывчик много? подождем? Давайте перерыв, а потом Да.